Всем доброго дня! Сегодня у меня чесночный багет с зеленью. Беру муку, молоко, сливочное масло, яйцо, сахар, соль, дрожжи. Замешиваю не очень крутое тесто. Оставляю на час отдохнуть, затем займусь начинкой. Для начинки беру укроп свежий и чеснок. Чеснок мелко порубила ножом, нарезала зелень, добавила топленое масло, перемешала. Начинка готова. Тесто у меня подошло. Разделяю на две части, придаю форму, оставляю еще минут 5-10. Затем делаю надрезы ножом и начиняю чесночной начинкой. Выпекаю в духовке при 200 градусах 30 минут. Багет у меня получился на славу. Аромат и вкус не передать словами. Всем приятного аппетита!